Мухаммад, я очень хочу сладкого после ифтара. Купи. Манижа, приготовь сама. Иди снимай свои ролики. Я устал. Мухаммад, я ифтар готовила, ты не можешь за одной вкусняшкой пойти? Не скажу же, что у меня сейчас денег нет. Надо что-то придумать. Atıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köyde bak dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran yılanı deliğinden çıkaran kaderim püsküllü belam yakalarsan seni gidip